Я хотел пойти еще со времен АТО, то, но там мне не брали, не получалось мне пойти, три раза ходил, у меня кум, это очень близкий мой человек с самого детства, вот он пошел в АВАТО, я не попал на призыв тогда, и мне не получалось пойти в АВАТО, и тогда с тех минут я хотел уже пойти. Потом началась полная масштабка, ну, я с первого дней, наверное, сразу и пошел. Ну, все. мне с первого дня сразу сдал документы, получил оружие, и сразу как загрузился, поехал, думал, поеду в бригаду сразу там какую-то там, или на учебку там куда-то. Но ну, получилось так, что приехал я в нашу роту охраны, э, пробыл в нашей роте охраны 10 месяцев. У нас здесь много чего там ну, рассказывали, показывали, учили общаться с оружием, скажем так. То есть, ну, здесь было как бы подготовить, подготовить момент. И потом еще 10 месяцев э, был набор в бригады, э, мы с друзьями там близкими написали заявление и поехали в 93-ю бригаду. Нас, наверное, ворвали с нашей стороны, начали нападать на нас. Пошел защищать, ну а как, у меня ребенок маленький, жена. Ну, то есть, ну, я просто собрался и пошел. То есть, я понимал, что я иду за, свою, за свой город, за свой дом, за свою родину, за свою семью. Ну, все, собрался и пошел. Вот, Хорошо, мы да. <с1> <laughs> Кажется, звезда. <смех> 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 я жив. Есть вот. Мы с Михей, мы Самый первый это был Бахмут. Это мы выезжали, зима была, это январь месяц. В вот. Мы заехали. Я попал сперва на СПшку. Как бы еще не попал на самый сам горячий горячую то есть я был чуть-чуть отдаленный. У меня потом попали на самую первые позиции, а я упал чуть-чуть дальше. То есть моя задача была СПшка, наблюдение. Ну, как бы в том месте я там и жил, и стоял, и то есть, ну, мы, менялись там по-своему. Ну, первое впечатление я тогда еще не понял. А потом пацанам пацанов оставалось тяжелее, и нас начали перекидывать ну, туда ближе, потому что бои уже ближе, ближе, ближе были. Угу. И тогда я уже попал на позицию. Уже на, у меня была самая первая позиция, получается. Я был командиром отделения, то есть ну, у нас было пять человек. У нас было двое старших, ну, трое, так скажем, ну, рядом были у нас. И все, мы держали, у нас был дом, это был перекресток, село. Uh -huh. э, вот у нас был крайний дом на перекрестке. А... Как их назвать, так, чтобы не мотикнуться. Ну, короче, враги наши были напротив через перекресток на, ну, по диагонали. То есть там уже были враги. А мы были тут, короче. И вот так вот, мы через дом... И гранатами кидались, и РПГшкой, и с автоматами, и там. то они нас находили на нас, то мы находили на них, ну, а вот так вот уже mm -hmm. оказался у нас бой, то есть у нас был бой, скажем так, близкий контакт. Ну, ни окопов, ничего такого не было, чисто то дома, и это там, там была, как говорят, война за посадку, у нас, у нас была война за дом. То есть ну, отбили дом хорошо, отбили дом хорошо, то есть у нас улица одевалась не просто целая улица, по одному дому это было тяжело, но ну, было. И у нас была пересменка, то есть нас ну, пришли пацаны менять. Естественно, ну, все в дом зашли, получается, а мы стояли до да, на улице. И был прилет прямо в дом, в прихожку. Это был первый такой самый близкий мой прилет. И он прям попал в пацанов. И это было, наверное, самое тяжелое, ничего не понимание, что произошло. Это вот первое что шоковое состояние. Двери заложила тогда, чтобы было тяжело, когда сорвать дверь, чтобы пацану можно было выйти. Э, все в дыму. Там пацанчик был, Сеня, он в проходе как раз стоял, и его очень сильно зацепило, ему там шею зацепило, спина, нога, рука там, ну там прям, он попал прям на эту волну, короче. То есть он получается с собой, зато всех остальных. И вот тяжело было, когда мы их вывели с того дома, э, мы отошли на позицию назад, и вот этот Сеня, он э, сам вышел, короче. То есть из дома вышел сам, дошел до пацанов, ну в шоком состоянии был. И вот тяжело было, мы отошли все вместе туда, на один дом назад. И тяжело было, когда мы начали вот это вот, мы мотали там, вот сюда, заматывали, ждали эвакуации. И он, мы когда и шли ну, ближе в тыл, мы его ввели на эвакуацию, когда а он по дороге начал терять сознание, потом у него начали отходить ноги, короче, потом руки, то есть он терял постепенно, постепенно часть себя, скажем так. И мы не успели его спасти, мы его несли на, на, на эвакуацию, на машину уже мы на, на руках не потому что он сам уже не мог идти, хотя он еще что-то говорил, что-то. И мы самое что было обидно и страшно, мы его донесли до машины, и он у меня на руках умер. Вот это вот было самое-самое тяжелое. Что <говорит> Да. Ну а дальше уже ну, ну, потому что первый раз ты выходишь, ты еще ничего не понимаешь. Куда ты, что ты, как ты, тебе вот это сказали, там, что там. Вот там враги, вот тут ты, вот тут твои позиции, вот там их позиции, все. То есть ты такой пришел, такой, еще на веселее первые три дня, наверное такой, типа, нифига себе воин. А потом, когда начинают, э, когда первый случай произошел, и потом этот случай, ну, не один, как бы он потом продолжался дальше, когда взрывалось, там, прям, там, так вот, в двух-трех метрах от тебя, когда ты там пацанчика какого-то мотаешь, э, ну, тяжело. Но при этом э, как-то включался какой-то холодный рассудок, и ты просто понимаешь, что 300 или там 200, и ты как бы вот так вот уже чисто в цифры переводил это все. Ну, понимаешь, что человеческая жизнь, там все дела, но при этом было тяжело, что эм, ну, видеть, когда твои друзья там, их там цепляют кого-то. Когда самого цепануло, а тоже у меня кучерявая Никитка, он тоже очень сильно переживал туда. Э, когда он не знал, что случилось, но он знал, что 300. Ну, тоже когда я был 300. Уже. Вот, и он туда тоже переживал. Ну, как бы я переживал всегда, когда вот, свои близкие, свои пацаны, каждого выносить.

нас на связи не было. Ну, с момента, как только ты появляешься ну, на позициях, у тебя связи не То есть мы там пробыли неделю, может, чуть-чуть больше, где-то, ну, плюс-минус неделю где-то. То есть мы штурманули, э, мы раз зашли, э, начался компактный бой, мы штурманули посадку. Э, потом мы отошли, потому что у нас было много раненых, там пацаны на минах подрывались, и это и так было много раненых. Мы подтягивали пацанов, которые ранены были, а остальные оставались ну, в штурме, держали, ну, Отбили посадку, отбили дамбу тогда в тот момент, ну и там уже потом и закрепились, а роту завели, ну где-то неделя без связи, да, то есть вообще. По Бахмуту где-то три недели я без связи был, то есть вообще, ну, то есть, никаких телефонов, там, там связи только ну, не было вообще, то есть ни Старлинг, ничего там. Потому что Старлинг, черт знает где, короче, от э, позиции находился, и я за три недели, я первый раз вышел на связь где-то неделю через полторы, через две. И то, мне получалось, что я вышел на скажем так, передышку на пару часов. Я буквально отзвонился, положил телефон, короче, и вышел опять на позицию. То есть у нас не было там времени, там, день, два, три, чтобы там отдохнуть. То есть у нас, если мы зашли, мы зашли до последнего. То есть отдыхали там где-то в домах, в окопах короче. Мне прилетело, как ранила, прилетело в дом, я в доме был. И мне РПГ прилетело в угол дома, короче, в середину, в окно. Uh -huh. Прям в комнату залетело. Ну, пацаны говорят, родился в рубашке, то, что мне зацепило только руку, эм, осколочная была, и как бы все, то есть у меня вся броня, вся каска, вся, все штаны, короче, магазины это с РПС, у меня все а -а -а. было в осколках, абсолютно, я вытаскивал просто у меня, вот так вот на левой ноге была РПСка магазина, короче. У меня в каждом магазине по два-три осколка было. Мы еще сидели, еще эти осколки вытаскивали с этого магазина. То есть, ну, защитила все, чтобы она мне просто защитила, от этого только что руку, зацепила. То есть я когда вышел, пацаны говорят, ну ты в рубашке родился просто. домой звонил, говорю, я легкий 300, говорю, типа, не, а, не переживайте, я говорю, я легкий 300. они такие, в смысле легкий 300, типа, что сейчас? Я говорю, заболел, типа. Но я не сказал, что я там осколок получил, там что еще, короче. Я говорю, я заболел, говорю, там все, простудился, я говорю, там зима, там дела, В типа. А потім через пару днів вже ну, подготовил, що ну все нормально, все живо ну, улибається все хорошо. І потім вже сказав за рук. Кот. Дід. Це твій позивник. Теплий зводник. Все довго гаразд. Коли тут теж бойовики зробили футболку, точніше, не футболку, а шеврон. Шеврон пробув. І він говорить, що це наш бойовий розвідувальний штурмовий кіт. Це кожен день одна і та ж фраза звучала. Тож кожен день там просипався. Ну і на прикол, коли що ще сплю, там хтось Бойовий розвідувальний штурмовий кіт, до мене. Ну там такий прикол. И, ну, это было смешно, это ну, весь вот -то поддерживал, как бы, там постоянно боевые разведывали штурмовики. Ну, там своя семья, там как-то все по-другому. То есть там вот 100 человек, да, и каждый человек это какой-то вот одно целое, какая-то часть тебя. То есть ты там ну, настолько привязываешься к людям, когда это люди такие же самые, как и ты, то есть ну, ответственные, там доброжелательные и тому подобное. То есть, там настолько сближиваешься, настолько какой-то раскол появляется, что в этом роде. И да, я вернулся бы, конечно. Я пошел бы и ходил бы, и ходил бы. Но это люди, в которых ты уверен, ты знаешь, что, что -то с тобой случится, тебя вытащат. Что-то с кем-то случится, ты кого-то вытащишь, короче. И все шли, у нас взвод шел, 20 человек, у нас ни один сзади не сдал. У нас все шли, все давили, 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 мы додавили, то есть мы это все сделали. Да, там были раненые, да, были двухсотые, но все равно мы, ну, нас никто не сдался. У нас весь взвод у нас пошел, весь взвод, ну, весь зашел, весь все сделали. То есть там настолько все плотно было, что просто, то есть, mm -hmm. пацаны такие все кайфовые. У меня шо командир, шо командир отделения, шо командир взвода, что пацаны близкие, то есть ну там все вот именно такие там, добрые, там отзывчивые. И ну там, да, я вернулся бы, и ходил бы, и до последнего ходил бы. Mm -hmm. То есть ну, как -то так. Командир всегда был возле. Это мой напарник, это мой самый близкий, наверное, человек из всего, все роты. Он сейчас не небесное, он уже потом перевелся, погиб. Это был самый такой лютый человек у меня. Это такая, знаете, душа компании, как говорится. Вот это, вот, это тот человек, за которым он сказал идти, и за ним все пойдут. И все с ним и шли, все были уверены, что все будет хорошо, потому что, мы ну, командир с нами, мы идем. И, ну, это вот реально это работало мы вот сколько мы пробегали с ним, это мы что-то смеялись, а э, в Бахмуте он меня вытаскивал с рукой. Когда э, руку ранено был, э, он меня с позиции вытаскивал, он меня выводил, короче. А в клещевке его цепанула там нога, ему там попала, короче, пуля, раскрыла кожу по ноге, короче, поверху. Э, в клещевке я его вытягивал. А я же там, на перематывал, он говорит, кот, говорит, хочешь посмеяться? Я говорю, какой посмеяться? Говорю, ну, тут, потом, гашься, тут со всех сторон, мы на, на, свежем небе, конечно, просто на улице сидим, тебя мотают. Сейчас в любой момент прилет, какие смехи, я говорю, понял. Он говорит, смотри, говорит, я тебя в бахмуте говорит, вытягиваю, а ты меня говорит, в кличевке вытягиваешь, говорит. Это все в расчете, говорит, договорились, да, короче, да. Взаимно. Да, ну такой ну, командир лютый был. Я да. этого человека вообще очень сильно уважаю. Вин он перевелся в другой, э, в другой взвод. В другую роту. И он ездил на Рошеле, вот эта бронебойная машина, короче, они там туда, короче, он там водил, я был там, что -то, что -то, мол, и, короче. И на этой машине вдвоем ехали, и, насколько я понял, за пацанами, за своими на позиции, а он же такой, то есть он, страха нету. Туда кто никуда не едет, и если кто-то не поедет, он туда поедет. Он поедет, он будет рисковать, он достанет, он, он, вот такой, то есть он все, вперед и все, там, там духа, я, я позавидую, там реально там много духа очень. И он туда не поехали, и им был прямой перелет, им прилетело в передок машины. Его вытащили оттуда, вывезли, ну, вынесли. Он даже он сам еще вышел, он и шел с осколками, без ноги, конечно, с этим кентом. А командир попал в Днепр, его там, он на операциях, у него каждый день операция, каждый день чистка, короче, там вот ну, такая фигня, где-то, ну, с неделю где-то, короче, ну, вот, оперировали, оперировали, да. Угу. Он был в искусственной коме, насколько я понял. Вот. И потом я приезжал туда, до него, то есть я приехал, там жены увидел. Она говорит, кот, я говорю, да, кот. Я говорю, где? Она говорит, ну, шахтер. Она говорит, ну, шахтер там, типа, туда не пускают, типа, нельзя. И в этот момент его вывозили на операцию, я его видел без сознания. То есть я его не увидел, чтобы там привет ему сказать, типа, что я там с тобой, там, все дела. Через день, через два, где он пришел в себя, то есть он там что-то говорил. Ему сказали, что я приходил, что все пацаны переживают, там еще улыбаться пытался что-то. И его эвакуировали с Днепра на Киев на вертолете. И в Киеве он в этот же день, короче, умер. Сердце не выдержало. То есть он, походу, или не выдержал перелет, или просто не вывез, не, вы, не вывез организм. Ну, сердце стало, короче, не, не смогли, его спасти. Очень обидно. Как его звать? Можешь назвать? Да, Саша. Саша Слявка. Шахтер, он, он шахтер сам по себе. Ногу потерял в Крещевке уже при выходе, уже после штурма, после завода бригады, уже закрепились, завели, уже, мы уже там пробыли, уже закрепились, уже э, завели нашу замену, то есть и я уже при выходе, то есть, ну, мне, моя задача была завести группу и выйти. Все, мы должны были ну, отдать позиции и должны были выйти на, как, скажем так, отдых. И там получилась ситуация, я заводил группу, и у меня с группы пацанчик подорвался на мине, ему две ноги оторвало, короче, одну до ноги, до колена, то после колена. И было, ну, было решение, короче, завести пацанов На позиции, а на обратном пути я должен был забрать того мальчика короче, и вывести его хотя бы до позиции до наших. То есть от нашей позиции метров где-то 250 было ну, добраться. Mm -hmm. Ну и как бы я понимал, ну, что я его достану, потому что он такой же как я, типа, ну, mm -hmm. то есть я осилию его взять и спокойно тащить. короче. И я когда обратно уже возвращался, я до него подходил и прямо возле него наступил на мину, короче, то есть, ну, это три часа ночи, там, плюс-минус, то есть, ну, темнота, там, там, полнейшая, вот, то есть, это тот момент, когда вот, ни луны, ни ман, ничего, тут вот, темнота, просто ты вот идешь на ощущение, просто, ну, понимаешь, где дорожка, и с ногами понимаешь, где вот, этот натоптанность, вот, и ты вот это по ней идешь, как и, вот это муравей, короче, ни ночника, не маш, ничего, это то, что ты шагаешь. И шел на голос до него, получается, и именно в этой же воронке подорвался я, короче. То есть я под подскользнулся и скатился в эту ямку, а там насыпь такая, ну, земляная. И, по ходу, когда он подорвался, именно скатился, то она, в в вот эту же яму, получается. Ну, скорее всего, так, потому что я прямо в том же месте я подорвался. Да. Потому что много оторвал, и увидел, что у меня немало чуть-чуть ниже колена, раздробленная кость, вырванная мышца, колено, ну, короче. Я пытался себе туда одеть, помню, у меня не получилось а, одеть турникеты, я, мне РПСК мешало, я не мог, не хватало сил, чтобы, это, ну, чтобы надеть себе затянуть турникет. И подполз этого пацанчика, он понимает, что ну, он не сможет выползти, потому что у него одного ко колена нету. Мы так степились только крабиком, короче, он, ну, получается, у него правое колено целое, левое вынимаю, у меня правое целое. Налево, я еще наступал налево, оно еще было, то есть я понимал, что чашки уже нема, но я на кость наступал на землю, короче, и так и шел, я боли вообще не чувствовал. Ну, то есть, все по вообще будет чувствовал, я еще на левом еще полз, и он подцепился мне на шею, и мы туда вдвоем, вот так вот, по 5 миллиметров до позиции, 200 метров мм ползли, короче, то есть доползли, там вот это, я все это время орал, звал злодников, потому что раз с собой не было, я орал там страшно, короче, ну, когда злотника звал. Тогда, у меня звонник теплый. Просто, ну, mm -hmm. Я там, вот, на всю посадку теплый-теплый-теплый орал. короче, и тут, Он уже услышал, когда я уже подполз. Потому что ну, землянки большие, то есть, ну, mm -hmm. они такие э, двухместные. Mm -hmm. И они сильно плотные. Когда в середине, ну, на улице, редко слышишь да, какой-то ну, голос. И он уже услышал, когда я уже подползал, где-то, может, метров десять оставалось. Он выпрыгнул, меня увидел. Это, вот, это пацанчик, они в один окоп, меня в другой окоп. Короче. Ты теплый меня даже перематывал. И тогда прикол такой был. Мне, он заматывает мне правую ногу, левую ногу, там на ежоге, вот это, в шоком состоянии, типа, типа, ну как так, братик, ты шел, нам надо было выйти просто, ты типа на мин наступил. А я лежу, хочу там в он перематывает, он говорит, что ты вообще ну, разговариваешь, говори что-нибудь, там я захлебываюсь, он говорит, говори что-нибудь. Я такой лежу, а говорю, правая нога сильно покоцана? Он говорит, да. Я говорю, а татуировка на ноге целая. Она весь окоп погорала, говорит, ты дурак, а тебе ногу оторвал, за татуировку думаешь. Ну ты же говоришь разговаривать, говоришь разговаривать. Типа. Да -да -да. Это такой на момент тоже запомнился на всю жизнь. У меня два пацанчика, они меня взяли под руки. И мы с ними на этой на ноге прыгали. короче, они меня это 5 километров через всю посадку, через всю Клещеевку, до самой-самой точки, где приезжает машина. Это меня тащили туда, где-то, короче, эвакуация у меня длилась где-то часов 7 плюс-минус. Мне просто говорят, еще там где-то с недели вот эта вот э, полоса, где я полз, крови, короче. Еще эту это неделю где-то эта полоса держалась, Типа все шли, все видели эту полосу, как бы, и тепло тогда говорит. Э, я, говорит, сколько раз проходил там по этому месту, говорит, каждый раз иду, и каждый раз за тебя-то иду и думаю, типа, ну, выжил, не выжил, там, ну, хоть бы ты выжил, хоть бы ты дошел бы, хоть бы ты добрался, типа, ну, да, ну, когда он с позиции вышел, он туда позвонили, ему сказали сразу, там, родный сказал, что я живой, все нормально, и он мне там первый позвонил, типа, то, что знаю, там, где я, что я, как я, короче, то есть, ну, вот, мы, мы там стоим, э, э, друга видим, короче, на слезы, все, мы там, типа, аллилуйя. И здесь я братана нашел. когда ногу потерял, тогда уже я в больнички звонил, тогда уже. Не, в скорой еще ехал. Я проснулся, я понял, что я в скорой проснулся в скорой, отошел от наркоза и понял, что нема ноги. Такой глянул, что нету. Ну, как бы все понятно. То есть не было там какой-то там э, поникшести или там, знаете, какой-то шизофрения, шизофрения люди ловят. Я как-то спокойно к этому отнесся. Я понимал, что мне не будешь, что мне отрежут. Просто я не знал, сколько мне оставят, ну, сколько, какой кусочек останется. И когда увидел, что там ну, в ноль, там ну, нечего уже спасать, то есть, ну, тогда уже понял, что все это, не получится мне там дальше больше бегать, там, или вернуться обратно. Я, я в тот момент сразу понял, что меня спишут. как бы. И тогда я попросил телефон, у меня сестры, которые ехали, она дала, я позвонил жене, и через два дня я позвонил маме. То есть, ну, мамы я потом. Чуть -чуть сразу не позвонила, она знала уже, что я вышел, все, что я бонежки, то есть нужна, передала. И все на этом, типа, ну, то есть, я не говорю, что я там ногу потерял, там, что еще, там, вторая, там, во сколько там, до да, максимальной не знаю, что будет, то есть ничего никто не говорил. И когда я уже был в Днепре, наверное, э, да, в Днепре, я уже был, и в Днепре я уже сказал, что у меня нема ноги. ну, подготовил к этому моменту, опять же, ну, уже, типа, улыбаюсь, все хорошо, типа, ну, то есть я уже начал разговаривать. Тогда я уже сказал, что ноги нема, короче, типа, ну, будем жить теперь так. они всегда то помогают, там, даже там элементарно, ответы где-то прилежат, или даже, даже когда они помощь на нажали, они спрашивают, там, молодой человек, что помочь, там, там, то или это. То есть, ну, людей много, которые там реально помогают, и помогают очень, очень довольно сильно. Очень много, очень добрых людей, очень много. Есть люди, которые такие, ну, нейтральные, или там, типа, ну, что ты, ты сам туда пошел, типа, ты же сам потерял, типа, это твоя жизнь, типа. Ну, если такие, типа, ну, безразличные, то есть, ну, пофиг. Ну, я шел во Львове, шел в Житомире, шел в Днепре, где я был, везде, вот везде, где бы мы находились, всегда есть какая-то вот доброта, вот, душевная вот, вот, от людей. вышли попить кофе с реабилитационного центра, там парк у нас во Львове. И мы сидим с пацанчиком, он такой, я без ноги, он без руки. Просто сидим там, пьем кофе, это вообще ничего не это. Подходит чувак такой, дает нам, короче, такой этот пиццерий, говорит, пацан, на он говорит, на кофе пойдет. Ну, говорю, ну, брат, ну, типа, ну, не гони, говорю, ну, типа, если ты уже хочешь что-то сделать, ну, подел, ну, купи там это кофе, типа, ну, нафиг, ну, типа, деньги, дашь, Мы же не просим, не сидим, говорю. Она такая, ой говорит, пацаны, извините, сейчас будет, сейчас я такой убежал. Ну, мы такие, ну, посмеялись с этого, типа, и дальше сидим этот пацанчик вернулся, принес, конечно, два кофе и два гамбургера, типа, тебе типа, вот это хоть что-нибудь, типа, от меня от души, типа. Ну, мы, честно, полгорали, ну, мы приняли, то есть, ну, это был такой момент, знаешь, вот вроде бы, ну, ничего такого, ну, значительного, да, но это было так приятно. Был момент во Львове тоже, мы э, зашли в кафе э, с пацанчиком тоже, там, ну, у нас все есть, деньги есть, все есть, все хорошо, как бы, все нормально. Мы зашли, сели покушали, там, туда-сюда, э, позвали, ну, поели, когда позвали официантку, типа чтобы счет принесла. А она говорит типа, не, нифига, говорит, это, говорит, что заведение говорит вам от начальника, говорит типа, это учится вот, для вас. Вот тоже, ну, тут тоже, ну, как бы приятно, да, мы все равно деньги ставили, но все равно приятно, как бы, типа, что это, uh -huh. ты приходишь, и тебя как-то замечают со стороны. А хлопцы твои, побраты, мы с ними поддерживаем связь, Связываешься? Да, связываешь Конечно, да, каждый они день. Тебе у нас группа есть, у нас ну, связь со всеми есть, каждому э, скажем так, живой остался с каждым человеком, который был на взводе, я с каждым на связи, с каждым следует, с многими общаюсь. То есть есть люди душевные. У меня э, депутат, да, такой, человек такой деловод, он этот, э, ну, там, занимается там, обмундированием нашим. Mm -hmm. там. вот такой мужик, отвечаю. Он именно, ну, за нами, как вот это, знаете, как то папочка, вот это у него папа, а вот это у него куча детей, короче. И, и учил нас, и, ну, это даже постоянно, чтобы мы все были одеты, чтобы у нас все было четенько, чтобы все было там, ну, чтобы у нас все было, то есть он все пробивал, все суетил. Ну, такой мужик, то есть, ну, классный. И мы с ним вот тогда, ну, до сих пор общаемся, то есть, ну, со всеми. Где-то в хорошей ситуации встречались, где-то командиром нашего хоронили. Вот сейчас у нас еще по братлимам будут хоронить, тоже поеду. То есть, ну, как бы, мы все равно встречаемся. big। <laughs> Я видел, когда люди в ступор становятся, когда люди ловят агрессию, когда люди теряют голову, просто начинают исполнять такую дичь, просто ты его сам не можешь остановить, он просто идет туда. Я пошел напрямую, и все, я сейчас всех там сам разорву, и все такое было. И я всегда переживал, я не знал, что будет со мной, как я к этому отнесусь. Ну, как-то. Как-то вот так вот ну, улыбаюсь. У меня пацаны все говорят: типа, блин, братан, говорит, сколько у тебя духа? Говорит, да, говорит, ну, поделись, говорит, вот можешь, говорит, хоть каплю серьезности. Ну, я говорю, да. так это я говорю, есть моя серьезность, говорю, да, есть моя да, фишка. Да. Я говорю, ну я всегда улыбаюсь, не знаю, я так вырос. По-любому мы пробьемся, по-любому. Нет, с, с этой мыслью сюда и шел, э, что мы пробьемся, мы победим, мы отобьем свое. Нам не надо чужого. Нам надо свое. все. Ну, свое отобьем, свое защитим, и я с этим ешел, как бы Ну, я по-любому так будет. Ну, то есть. У нас все пацаны сильные, все пацаны адекватные, все, все крепкие духом. Ну, по-любому мы свое, свое, мы заберем.